Что будет, если вы кидаете в костер на бумагу? Итак, начнем с того. Вы хотите в лес. Вот. Если вы пришли к костеру какому-то-нибудь и ждете, то если вы сидите на пенек и пишите на карандаше что-то важное, если уже не то. И если вы случайно кидаете не в костер, а на траву, то ничего не будет. Ну а если вы кидаете прямо в костер, то бумага не жжется и ничего не будет. Вы не можете доставать, потому что костер сгорелся с бумагами. Ну а с вами был Глэб Медиа. Подписывайтесь на канал. Всем пока.